Можно выпить его за 5 минут. Понял? Давай, не бойся. Очень медленно. За это время ты должен пару раз икнуть. Yeah. You definitely will. Очень медленно. Просто по гортани пропускай это, и все. И все. Ну уже пару раз. Вот и хорошо. Пей. Не бойся, очень медленно. Это можно делать с водой, с чем угодно. Dr. Andre fixed it. Before him we then finish, yeah. Все? Я думаю, что уже все, вздохнул. Попробуй, есть какой-то, нет? Вот будет он или нет? Проверьте или нет? Посмотрим.